Добро пожаловать на канал Астрология Мудрости, дорогие друзья! Сегодня мы раскроем одну из самых таинственных тем астрологии – совместимость близнецов с другими знаками зодиака. Вы узнаете не просто общие факты, а получите доступ к тайнам звезд, которые помогут вам строить счастливые и гармоничные отношения. Если вы хотите понять, с кем близнецам суждено обрести идеальный союз, а с кем их ждет лишь разочарование, этот ролик для вас. Откройте тайны кармических законов, нумерологии и влияния планет прямо сейчас. Подписывайтесь, чтобы не пропустить самое важное. И не забывайте, что только на канале Астрология Мудрости вы получите эксклюзивную информацию, которая поможет вам улучшить вашу жизнь. Оставайтесь с нами до конца, впереди много интересного. Близнецы – это знак, который жаждет новых впечатлений и знаний. Их невероятная гибкость делает их отличными коммуникаторами и партнерами, но порой эта же черта становится источником трудностей. Начнем с самой гармоничной для близнецов пары – это весы. Весы управляются Венерой, а близнецы – Меркурием, что создает удивительный баланс между интеллектом и чувственностью. Совместимость между ними оценивается в 95%. Весы помогают близнецам найти баланс между эмоциями и разумом, а близнецы вдохновляют весов на новые свершения. В их отношениях редко возникают конфликты, поскольку оба знака ценят мир и гармонию. Кармический совет для этой пары – развивайте искусство слушать друг друга, и ваш союз станет еще крепче. Для близнецов, стремящихся улучшить свои отношения с весами, важно научиться не только говорить, но и слушать. Близнецы и весы – это почти идеальная пара, где и астрология, и нумерология подтверждают их гармонию. Числа 5 и 6, которыми управляются близнецы и весы, соответственно, дополняют друг друга. Пятерка символизирует перемены, движение, свободу, а шестерка – баланс, стабильность и гармонию в отношениях. Весы помогают близнецам обрести стабильность, в то время как близнецы привносят в отношения новизну и динамику. Планеты Венера и Меркурий находятся в постоянном взаимодействии, поддерживая баланс между разумом и чувствами. Аффирмация для близнецов в этих отношениях – я привлекаю гармоничные и радостные отношения, где я свободен выражать свои чувства. Визуализация – представьте, как ваши разговоры с весами всегда полны радости и взаимопонимания, а в душе царит мир. Львы занимают второе место в списке совместимости с близнецами – 90%. Оба знака обладают активной, яркой энергией, которая ведет их к интересным приключениям. Лев, управляемый Солнцем, любит быть в центре внимания, а близнецы готовы поддерживать это лидерство, внося свои идеи и свежие мысли. Пара Лев и Близнецы полна страсти и взаимного восхищения. Их общение наполнено весельем, смехом и необычными проектами. Однако близнецам стоит помнить, что Лев требует восхищения и поддержки, поэтому кармический совет – не забудьте уделить время похвале и признанию достижений вашего Льва, и ваш союз станет еще более прочным. Лев и Близнецы – пара, в которой каждый вдохновляет другого. Нумерологически Лев связан с числом 1, которое символизирует лидерство, силу и стремление к успеху, в то время как число Близнецов – 5 добавляет этому союзу динамику и разнообразие. Лев будет вдохновлять близнецов на свершения, а те, в свою очередь, будут подталкивать Льва к новым приключениям. Планетарное влияние Солнца и Меркурия делает их отношения страстными и интеллектуальными одновременно. Аффирмация для близнецов – я принимаю силу и вдохновение, которые приносят в мою жизнь отношения с моим партнером. Визуализация – представьте, как вы и Лев идете рука об руку, вдохновляя друг друга на новые достижения. Следующим знаком, который прекрасно сочетается с близнецами, являются Водолеи. Их совместимость оценивается в 85%. Водолеи, управляемые Ураном, разделяют с близнецами любовь к свободе и независимости. Их общение, как правило, искрится интересными обсуждениями и новаторскими идеями. В такой паре оба партнера уважают личные границы друг друга, что делает их отношения устойчивыми и легкими. Однако важно помнить, что обоим знакам нужно давать друг другу пространство для реализации своих идей. Кармический совет для этой пары – развивайте терпимость к разным точкам зрения, и вы сможете создать крепкий союз на долгие годы.
Водолеи и Близнецы – пара свободных духом и умом людей. Число 4, связанное с Водолеем, символизирует стабильность, но и новаторство, в то время как пятерка Близнецов добавляет к этому союзу ощущение свободы и независимости. Эти два знака могут создать отношения, основанные на взаимном уважении и поддержке. Планеты Уран и Меркурий в их взаимодействии создают постоянный поток идей и оригинальных решений. Аффирмация для Близнецов: мои отношения полны свободы и взаимного уважения. Визуализация: представьте, как вы и Водолей создаете что-то новое и удивительное, работая вместе. С Овнами у Близнецов также высокие шансы на успешные отношения, их совместимость оценивается в 80%. Овен, управляемый Марсом, всегда стремится вперед, а Близнецы, благодаря своей природной гибкости, готовы следовать за ним и поддерживать его. Эта пара может быть очень динамичной и вдохновляющей, однако иногда Овен может быть слишком прямолинейным для Близнецов. Кармический совет: Близнецам стоит научиться более четко выражать свои потребности и не уходить от споров, если они необходимы для поддержания гармонии в отношениях. Овен и Близнецы – это союз страсти и энергии. Число 9, связанное с Овном, символизирует духовное пробуждение и завершение, в то время как пятерка Близнецов – это символ перемен и новаторства. Овен будет подталкивать Близнецов к действиям, а те, в свою очередь, предложат Овну более гибкий подход к жизни. Планетарное влияние Марса и Меркурия приносит в их отношения страсть и динамичность. Аффирмация для Близнецов: я открыт новым приключениям и смело принимаю вызовы. Визуализация: представьте, как вы и Овен вместе движетесь вперед, покоряя новые вершины. Близнецы и Стрельцы – еще одна замечательная пара. Их совместимость оценивается в 75%. Стрельцы, управляемые Юпитером, ищут новые горизонты, и Близнецы идеально дополняют их, благодаря своей любознательности. В этой паре оба партнера стремятся к росту и познанию мира. Однако важно не забывать о равновесии. Близнецам нужно быть готовыми к тому, что Стрелец будет требовать больше свободы, чем они могут предложить. Кармический совет: научитесь доверять друг другу и не пытайтесь контролировать действия партнера. Стрелец и Близнецы – это два знака, которые стремятся к познанию мира. Нумерологически Стрелец связан с числом 3, символизирующим творчество и оптимизм, а Близнецы – с числом 5, что делает их отношения полными приключений и разнообразия. Планетарное влияние Юпитера и Меркурия создает в их паре динамику, где каждый учится чему-то новому. Аффирмация для Близнецов: мои отношения полны радости, оптимизма и взаимного роста. Визуализация: представьте, как вы и Стрелец вместе исследуете новые горизонты, полные радости и вдохновения. Близнецы и Близнецы – это отношения на 70%. Оба партнера могут наслаждаться схожими интересами и увлечениями, но также их могут ждать конфликты из-за непостоянства и переменчивости обоих знаков. Кармический совет: научитесь быть более терпеливыми друг к другу и ищите баланс между индивидуальными интересами и общими целями. Когда два Близнеца встречаются вместе, их союз полон энергии, новизны и общения. Нумерологически их число 5 удваивается, что усиливает стремление к переменам и движению. Этот союз может быть очень динамичным, но также непредсказуемым, поскольку оба партнера могут стремиться к независимости. Планетарное влияние Меркурия усиливает интеллектуальное общение и делает их отношения яркими и интересными. Аффирмация для Близнецов: мои отношения полны свободы, радости и роста. Визуализация: представьте, как вы и ваш партнер-Близнецы вместе наслаждаетесь жизнью, легко преодолевая любые трудности. Когда Близнецы встречают Тельцов, совместимость падает до 65%. Телец, управляемый Венерой, ищет стабильности и постоянства, тогда как Близнецы стремятся к переменам. Эти два знака могут учиться друг у друга. Близнецы научат Тельца гибкости, а Телец покажет, как важно ценить простоту и устойчивость. Однако этот союз требует большой работы. Кармический совет: развивайте терпимость и учитесь находить компромиссы, иначе этот союз может стать источником стресса для обоих. Близнецы и Телец – союз, который требует терпения и работы. Нумерологически число 6, которым управляется Телец, символизирует гармонию и устойчивость,
в то время как число 5 близнецов приносит перемены и движения. Тельцу важно научиться принимать переменчивость близнецов, а близнецам – ценить стабильность Тельца. Планетарное влияние Венеры и Меркурия добавляет этим отношениям особую чувственность. Аффирмация для близнецов: я принимаю стабильность и нахожу гармонию в переменах. Визуализация: представьте, как вы и Телец вместе создаете стабильный и гармоничный союз, где есть место как для новизны, так и для устойчивости. Совместимость с Раком составляет 60%. Рак, управляемый Луной, эмоционален и чувствителен, в то время как близнецы часто предпочитают рациональный подход. В этих отношениях могут возникать трудности из-за разного подхода к решению проблем и выражению чувств. Кармический совет для этой пары: близнецам стоит уделить внимание развитию эмоциональной осознанности и быть более чуткими к нуждам партнера. Близнецы и Рак – это союз двух противоположных подходов к жизни. Рак управляется числом 2, символизирующим эмоции и интуицию, в то время как пятерка близнецов приносит рациональность и движение. Для гармонии в этом союзе близнецам важно развивать эмоциональную осознанность и больше уделять внимание чувствам партнера. Планетарное влияние Луны и Меркурия делает их отношения глубокими и иногда непредсказуемыми. Аффирмация для близнецов: я открыт для эмоционального роста и принимаю глубину чувств моего партнера. Визуализация: представьте, как вы и Рак вместе создаете эмоционально насыщенные и поддерживающие отношения. С Девами у близнецов совместимость на уровне 55%. Оба знака управляются Меркурием, но в отличие от легких и непостоянных близнецов, Девы ориентированы на детали и анализ. В этой паре могут возникать сложности из-за различий в темпе жизни и подходах к решению задач. Кармический совет: близнецам стоит научиться ценить структурированность и дисциплину Девы, а также быть терпимее к ее потребности в планировании. Близнецы и Дева – это союз разума и аналитики. Дева управляется числом 7, символизирующим духовность и глубокие знания, а пятерка близнецов приносит легкость и гибкость. Эти два знака могут дополнять друг друга, если научатся уважать различия в подходе к жизни. Планетарное влияние Меркурия в обоих знаках создает сильную интеллектуальную связь. Аффирмация для близнецов: я ценю структуру и логику в моих отношениях. Визуализация: представьте, как вы и Дева вместе решаете сложные задачи, находя гармонию между логикой и гибкостью. Близнецы и Скорпионы имеют совместимость 50%. Скорпион, управляемый Плутоном, глубок и страстен, а близнецы легки и переменчивы. Эти знаки могут столкнуться с серьезными различиями в восприятии мира, что приведет к постоянной борьбе за власть в отношениях. Кармический совет для этой пары: учитесь уважать границы друг друга и не пытайтесь доминировать. Близнецы и Скорпион – это отношения, полные страсти и трансформация. Нумерологически Скорпион управляется числом 8, символизирующим власть и трансформацию, а пятерка близнецов приносит переменчивость и новаторство. Эти отношения могут быть напряженными, но при правильном подходе они могут стать мощным источником роста для обоих партнеров. Планетарное влияние Плутона и Меркурия делает их отношения глубокими и иногда непростыми. Аффирмация для близнецов: я принимаю силу трансформации и рост через мои отношения. Визуализация: представьте, как вы и Скорпион вместе преодолеваете трудности, становясь сильнее. Когда близнецы сталкиваются с Козерогами, совместимость составляет 45%. Козерог, управляемый Сатурном, дисциплинирован и ориентирован на цели, что часто раздражает свободолюбивых близнецов. В этом союзе близнецы могут чувствовать себя ограниченными, однако кармический урок здесь в том, чтобы научиться ценить стойкость и целеустремленность Козерога. Близнецы и Козерог – это союз, в котором каждому нужно научиться понимать другого. Число 8, которым управляется Козерог, символизирует дисциплину и власть, в то время как число 5 близнецов приносит свободу и новизну. Эти отношения могут быть успешными, если близнецы научатся ценить стойкость Козерога, а Козерог – принимать легкость близнецов. Планетарное влияние Сатурна и Меркурия делает этот союз стабильным, но требующим терпения. Аффирмация для близнецов: я уважаю дисциплину и силу характера моего партнера. Визуализация: представьте, как вы и Козерог вместе достигаете долгосрочных целей, используя ваши сильные стороны.
Близнецы и рыбы. Сложная комбинация, совместимость составляет 40%. Рыбы, управляемые Нептуном, мечтательны, эмоциональны, что может вызвать у близнецов чувство непонимания. Для того, чтобы этот союз был успешным, близнецам стоит уделить больше внимания эмоциональной стороне жизни и учиться состраданию. Близнецы и рыбы – это союз мечтательности и рациональности. Рыбы управляются числом 7, символизирующим интуицию и духовность. А пятерка близнецов добавляет к этому союзу интеллектуальность и логическое мышление. Эти отношения могут быть сложными, но если близнецы откроются интуиции рыб, они смогут найти глубину, о которой даже не подозревали. Планетарное влияние Нептуна и Меркурия создает мистический и интеллектуальный союз. Аффирмация для близнецов: «Я открыт для интуиции и духовного роста». Визуализация: представьте, как вы и рыбы вместе исследуете глубины духовного мира и находите ответы на важные вопросы. Одним из главных инструментов для близнецов на пути к счастью является осознанное планирование своих целей. Управляющая планета близнецов, Меркурий, способствует быстрому мышлению и анализу, что можно использовать для постановки четких и достижимых целей. Важно использовать аффирмации для концентрации: «Я с легкостью достигаю своих целей, действуя обдуманно и эффективно». Визуализация: представьте себя на пути к успеху. Каждый шаг ведет к новой победе. Нумерология предлагает близнецам сосредоточиться на числе 5, которое символизирует перемены и свободу. Для достижения удачи важно научиться принимать перемены и видеть в них новые возможности. Аффирмация: «Я приветствую перемены в своей жизни и использую их для своего роста». Визуализация: представьте, как перемены, происходящие в вашей жизни, приносят новые удивительные возможности. Для близнецов важно развивать умение фокусироваться на одной задаче, не отвлекаясь на множество других. И энергия их планеты Меркурия иногда создает хаос, поэтому важно использовать аффирмации для улучшения концентрации: «Мой разум ясен и сосредоточен, я выполняю свои задачи легко и последовательно». Визуализация: представьте, как вы легко справляетесь с любой задачей, сосредоточенно и эффективно. Периоды ретроградного Меркурия могут быть особенно важными для близнецов, так как они напрямую связаны с этой планетой. В такие моменты стоит обратить внимание на пересмотр старых проектов и завершение незаконченных дел. Аффирмация: «Я завершаю начатое и с благодарностью отпускаю прошлое». Визуализация: представьте, как завершение одного этапа жизни открывает перед вами новые возможности. Для достижения гармонии в отношениях близнецам важно развивать эмоциональную осознанность. Их интеллектуальный подход к жизни иногда может затмевать чувства, поэтому важно развивать умение выражать свои эмоции. Аффирмация: «Я открыт для выражения своих эмоций и принимаю чувства других». Визуализация: представьте, как ваши отношения наполняются глубиной и взаимопониманием. Планетарные транзиты Меркурия часто влияют на общение близнецов, и важно использовать этот период для улучшения своих коммуникативных навыков. Аффирмация: «Я легко нахожу общий язык с окружающими и выражаю свои мысли ясно». Визуализация: представьте, как ваши слова находят отклик у собеседника, принося понимание и гармонию в отношения. Близнецам важно развивать устойчивость к переменам и научиться видеть в них источник силы. Нумерология числа 5 говорит о том, что перемены – это их путь к росту и развитию. Аффирмация: «Я нахожу силу в изменениях и использую их для своего роста». Визуализация: представьте, как каждая перемена приносит вам новые знания и возможности. Для достижения финансового успеха близнецам важно учиться фокусироваться на долгосрочных целях, а не только на текущих возможностях. Аффирмация: «Я сосредоточен на долгосрочном успехе и действую с мудростью». Визуализация: представьте, как ваши действия приводят к долгосрочному финансовому благополучию. Астрологический год для близнецов начинается в мае, что делает этот период идеальным для начала новых проектов. В это время важно использовать энергию Меркурия для быстрого старта. Аффирмация: «Я открываю новые горизонты и действую с уверенностью». Визуализация: представьте, как вы успешно начинаете новый проект, полный энтузиазма и решительности. Для духовного роста близнецам важно развивать интуицию, доверяя своим внутренним ощущениям, а не только разуму. Аффирмация: «Я открыт для интуиции и доверяю своему внутреннему голосу».
Визуализация. Представьте, как вы принимаете важные решения, основываясь на интуиции, и они приводят вас к успеху. Энергия новолуний особенно сильна для близнецов, так как это время новых начинаний и идей. Важно использовать эти периоды для планирования и постановки новых целей. Аффирмация. Я открыт для новых идей и возможностей, и я принимаю их с радостью. Визуализация. Представьте, как с каждым новолунием в вашу жизнь приходят новые возможности и идеи. Удача для близнецов часто связана с их умением адаптироваться к изменениям. Планета Меркурий делает их гибкими, и это качество можно использовать для достижения успеха в любых сферах жизни. Аффирмация. Я легко адаптируюсь к любым условиям и нахожу в них возможности для роста. Визуализация. Представьте, как вы легко меняете направление своих действий, всегда находя новые пути к успеху. Близнецам важно учиться гармонизировать свою двойственную натуру. Это поможет им не только в отношениях, но и в личностном росте. Аффирмация. Я нахожу баланс между своими внутренними стремлениями и внешним миром. Визуализация. Представьте, как внутри вас царит мир, и этот баланс приносит вам счастье и удовлетворение. Если вам понравился этот ролик, обязательно подписывайтесь на канал Астрология Мудрости и ставьте лайк. Ваша поддержка помогает нам делать еще больше интересных и полезных прогнозов. Напишите в комментариях, с каким знаком зодиака вы хотели бы узнать совместимость близнецов подробнее. А если мы наберем 6000 лайков, я расскажу вам, как использовать свою астрологическую энергию для достижения успеха и богатства. Продолжение следует.